Рено Меган 1,6 кубиков, бензин, 96-й год выпуска. Во время движения сначала отказал один цилиндр, потом, видимо, второй, потом третий, и на одном цилиндре удалось доехать до дома. После вскрытия оказалось, что сорваны три болта М8 шах-1. Вот болт и рядом ниточка сорванного дюралюминия. Ну, это специально надо шах-1 в дюралюминии, чтобы крепление было не очень крепкое. Так вот, три болта сорвало, и вал коромысел поломался. И вот только один цилиндр работал, и на нем удалось доехать до дома. А теперь будем думать, как эти болты М8 шах-1 закрепить в головке цилиндров, вот там, где резьба сорвана. Ну вот и все готово. Выточены три гужона, или чопа, вот, не знаю, честно говоря. Ну, мне кажется, загужонить. Гужона, наружный диаметр и резьба М12 шах-1,25 и внутренняя М8 шах-1. Если нету поблизости токаря, то можно использовать свечи накаливания дизельных двигателей. Для этого гаечка отворачивается и выдавливается нагревательный элемент. И то же самое тут имеется наружная резьба М12 шах-1,25, ну а внутреннюю резьбу, рассверлив сверлышком семерочкой и метчиком М8 шах-1, нарезается внутренняя резьба. Но я первую детальку сделал, вот, обрадовался, а остальные свечи, нагревательный элемент не выходил никаким образом из свечи. Я попортил резьбу и пришлось отказаться, заказать у токаря. Также пришлось на болту шестерочки нарезать резьбу М6 шах-1 и гаечку. Для чего тоненькая гаечка? Для того, чтобы то есть с десяточки гайка М10, вот, рассверлил тоже сверлышком семерочкой, рассверлил эту гайку и нарезал резьбу М8 шах-1. Для чего? Да для того, чтобы наш гужон заворачивать на данный болт, фиксировать гаечкой и при закручивании в тело, вот, пользоваться данным болтом до того момента, пока наша гаечка не войдет немножко в тело головки блока цилиндров. Ну, чувствую, придется вот эту фаску снять, чтобы болт, то есть гужон наш, заходил глубже в головку блока цилиндров. Ну и теперь, имея все детали в готовности, идем к месту сверления. Операция закончена, и на выходе мы имеем три гужона вместо вырванной с мясой резьбы М8 шах-1. Ну а вот две резьбы целые. На этом одном цилиндре я и доехал до дома.
В операции участвовали следующие элементы. Первое. Направляющие. Направляющие служат для чего? Ведь у нас не просто шпильки, а у нас болты, которые крепят ось коромысел. А значит, тут обязательно нужна вертикальность и перпендикулярность отверстий и резьбы в этих болтах. Для этого и сделаны шаблоны. Шаблоны просверлены отверстия. Одно отверстие маленькое для первоначального сверления, рассверливания места крепления болта, а второе большее для уже, это первое отверстие я просверлил 9,1, ну, подошло это сверло хорошо, а второе отверстие уже для резьбы М12 шаг 1,25. Ну, нашел сверло 10,5, отлично оно в дюралюминиевом сплаве подходит. Значит, для чего? Вот эта вот направляющая, она просверлена на вертикально сверлильном станке, и тут уже предполагается, что станок вертикально и, значит, перпендикулярность будет обеспечена. Ну и уже дрель нужна с регулируемыми оборотами, так как сверление предпочтительно на малых оборотах. Следующее это направляющее для метчика. Так же самое, нам надо, чтобы метчик был первоначально входил в резьбу перпендикулярно. Для этого также на вертикально сверлильном станке просверлено отверстие под тело метчика, вот, а уже внутри метчик должен свободно проходить на внутренней части. Метчика два. Первый метчик это, можно сказать, машинный метчик, а второй метчик с обрезанным до начала резьбы кончиком. Также два воротка. Один вороток нормальный, а второй вороток укороченный, потому что последняя шпилька у нас воротку мешают детали двигателя. Ну и дальше у нас следующие элементы. Ну понятно, сверло для первоначального сверления и в дрели сверло для нарезания резьбы. Также фиксатор соединения резьбового. Ну, лактит 636 это даже не резьбового, а для втулочного. Ну, я посчитал, что для втулочного фиксирования будет, для фиксирования наших гужонов будет лучше, чем для втулок. Ну, а также моторное масло для смазки метчиков при нарезании резьбы и штангенциркуль. В нашу молодость он почему-то назывался Колумбик. Ну, а также ватные палочки. Вот и при помощи вот этих вот помощников я просверлил. И да, я забыл сказать, что необходимо также... Так, сейчас, минуточку. Так, я пока забыл показать также специальный болт. Это или найденный болт М8 шаг 1, и к нему я приспособил или нарезал резьбу на гаечке вместо шестерочки
я нарезал резьбу М8 шаг 1. На этот болт закручивается гужон. Вот гужон закручивается, фиксируется гайкой и заворачивается в головку цилиндров. Как видим, эту операцию мы сделали, не снимая головку, не, допустим, наплавляя и потом нарезая резьбу М8 шаг 1. Но я тут удивляюсь этим французам. Понятно, если бы тут была шпилька, стоящая навечно, а ведь это рабочий болт, который иногда, может, французы это не делают, но в наших условиях, чтобы снять ось коромысел, этот болт выворачивается, а потом вворачивается. И резьба шаг 1 это всего полмиллиметра в теле дюралевого сплава, ну пусть стального или чугуна, а то в дюраль М8 шаг 1 явно недостаточно. Ну вот операция прошла успешно, а дальше дело техники. Устанавливаем вал с коромыслами и, надеюсь, двигатель будет работать хорошо.